21 июля, 21 год. Парапланеристы летают, катаются. Но море ужасное, конечно, сегодня. Я люблю волны, я люблю море. Но в таком море купаться я не хочу и не советую никому. Волны, камешки, особенно детям, это опасно. Ну, некоторые купаются. Вон Машу там. Уточки тоже плавают. Очень опасно. Море еще грязное. Водоросли. Еще волна такая сильная. Опасно. Очень опасно. Лучше не купаться в таком море с такими волнами, а просто посидеть и посмотреть, подышать воздухом.